Добрый день, друзья! Сегодня будем записывать видео кашель, чтобы избавиться раз и навсегда от кашля. Вот когда у вас идет кашель, вот, вот так, вы его вот так в себя, и воздух выдыхаем носом. И все, кашель остановился. Не кашляем ртом, не напрягаем бронхи, а вот так. И выдыхаем носом. И кашель раз и остановился. Все, вот кашель остановили. Теперь следующее упражнение, это вот так. Носом вдыхаем. И дальше. Вот так, языком. Выдох. Вдох. И языком. Выдохнули. Носом вдохнули и опять. До полного выдоха. Выдохнули. Вдох. И вот так делаем минут 15. Кому удобно, можно сидя. Кому удобно, можно ходить и делать это. Когда вы будете делать, с легких, с бронхи вот эти будут обратно сюда выходить. И будет такое, немножко такая горечь. Горечь и мокрота будет выходить. Возьмите какую-нибудь баночку и прям вот эту мокроту отплевывайте в баночку. Потом баночку сполоснете. И все. И вот так раз в день будете делать в течение, ну, можно так, 7-10 дней. И вот так. И забудете, что такое кашель. Даже будете простывать, но кашля не будет такого. Вообще, вот сколько я простываю после этого, вот как это упражнение научился, кашля нету. Все. Спасибо за внимание. Будьте здоровы.